Калужская область, Жуковский район, СНТ «Солнечная горка». Угловая каминопечь подового горения. Значит, это уже не первая топка. Печку уже топили, сушили, потому что зима, все было мокрое, сырое. Значит, по требованию заказчика вот такие вот банкетки здесь по сторонам. Одна и вторая. Дровницы. Захотел заказчик много дровниц. Вот одна по центру, как обычно, и две в банкетках. Такое редко кто делает, но заказчик пожелал, я сделал. Так, здесь у нас задвижка приточной вентиляции. Задвижка 140 на 140. Открывается, закрывается. Так, сейчас она, приточка, не работает. Здесь у нас тоже решетка вентиляционная, которая так вот жалюзями открывается, закрывается. Жалюзи. Но приточки сейчас пока не требуется. Пока так неплохо горит. Значит, внизу две прочистные дверцы. Везувий. Топочная дверь Везувий 205, если не ошибаюсь. 495 на 495 миллиметров. И с воздухозаборником регулируемым. Значит, подовая печь у нас. Так, сейчас у нас горит на летней задвижке. Разжигаю вот такую закладку дров. Если дверцу закрыть, так, извините, значит, горение вот так вот немножко уменьшилось, потому что воздуха гораздо меньше забирает через эти воздухозаборники. И закрываю летнюю задвижку. И вот пошло вот такое вот медленное горение. Ну, думаю, что для всех подовых печей характерно медленное горение. С колосниками там, конечно, можно прибавить, убавить, а здесь вот такое вот медленное горение. Значит, там у нас, как я уже сказал, вот это вот с правой стороны задвижка прямого хода, а с левой стороны задвижка, которая перекрывает колпаковые дымоходы. Значит, у нас каминопечь полноценная, с колпаковыми дымоходами. Нагревается сверху донизу. Дровница тоже тепленькая там снизу. 4 ряда там отделяют дровницы. Дровницу от топки отделяет 4 ряда кирпичей. Плюс еще базальтовый картон, там теплоизолятор. Но нагревается достаточно дровница. Но не перегревается. Нормально, дрова не загорятся. Значит, колпаковые дымоходы классические, громоржимайловские. Так, я сейчас еще немножко открою. Пусть дрова хорошенько разгорятся. Ну, так веселее будет гореть. И интереснее будет снимать видео. Вот, дверцу приоткрыл. Немножко вот таким образом она уперлась. Иначе через эти вот воздухозаборники недостаточно. Для интенсивного горения поступает воздуха. Так, далее, значит, вот эти вот каменная плонка будет облицовываться камнем, ну, столешница будет лежать. Затем вот эти вот плонки здесь тоже будет лежать камень, ну, предположительно мрамор белый.
или там разновидность белого мрамора. И вот в этой вот нише, будет вклеен тоже камень. Но я бы вклеил сюда тоже мрамор, но только не полированный, а рваный камень по воске. Я бы сюда вклеил. Но заказчик имеет на все свое видение. Вот я начал клеить рамку под это панно. Вот эту вот рамку начал клеить. Он усомнился, что она здесь нужна. Хотя, возможно, просто не видит окончательный вариант, когда здесь будет вклеен камень, то эта рамочка будет очень здорово отделить это панно от тела камина. Значит, вот эта вот полочка, это вот полочка с консолькой, также сделана по требованию заказчика. Значит, там наверху у нас такой вот мощный карниз. Дальше подойдет потолок, будет вагонка прямо туда, верхний кирпич карниза частично перекроется потолочной вагонкой. Ну и, соответственно, стены тоже будет вагонка. И когда стены будут готовы, то они подчеркнут форму камина. Вот я в своих объявлениях пишу, что сложные, нестандартные печи, хорошо вписывающиеся в интерьер. Вот это один из примеров такой работы. Вот обратите внимание, классическая форма камина, но это каминопечь. Вот у всех остальных ребят каминопечи какие-то такие квадратные, прямоугольные. У меня нет. У меня вот такая вот изящная форма, но это каминопечь. Она нагревается сверху донизу. Вот с одной закладки, но вот эта вот закладка, обратите внимание, вот она немножко не целая закладка. То есть как бы еще бы сюда бы положить где-то 3 полежка дров, и вот с одной закладки вся печь прогревается сверху донизу. Так, что еще сказать? Ну вот сейчас на летней задвижке вот тяга сильная, вот дверца хлопает, рвет ее туда-сюда, вот стучит дверца на летней задвижке. Ну все, дрова, в общем-то, сильно разгорелись, как бы видео я снял, теперь можно закрывать. Закрываем дверцу до конца. Ах, там еще мешается планка воздухозаборника. Вот так дверцу закрыли, дверца герметичная, и закрываем летнюю задвижку. Все, пошло вот такое вот медленное горение. Гореть будет довольно долго, но это особенность подовых печей. В принципе, чем медленнее горение, тем качественнее, больше теплоотдача, теоретически больше теплоотдача, и медленный прогрев кирпичей, он способствует сохранению конструкции. Не так резко нагревается, и поэтому кирпич успевает прогреваться относительно равномерно. Ну вот сейчас они малость попритухли, но потихоньку процесс горения пойдет, и прямо там будет видно красненькое все в дальнейшем. Так, ну, наверное. Ну интересно еще то, что это лесной домик. Вот там вот за окошками лес. Вот такой вот лес. В лесу у нас там олени гуляют. Вон заглядывают в окна олени. Вон олежки там. Кормушка там у них, их подкармливают. Вон один побежал. Подросток. Тут еще взрослые ходят, но вон там он есть. Ой, на сене там. На сене, смотрите. Интересно. Вон старый лежит. Старый лежит с рогами.
Но, к сожалению, снимаю телефоном, он слабовато увеличивает, поэтому оленей, конечно, не очень сильно видно. Вот, а вот камин будет здесь смотреться здорово. Вот я сейчас отошел к входной двери, и вот так вот входишь, и вот такая получается комната, угловой камин. Кстати, удалось мне вписаться между двух окон. С постройкой камина. Ну, когда будет закончен, когда будет поклеен камень, то будет смотреться здорово. Ну, я надеюсь, еще сниму еще тогда, в следующий раз. Забыл сказать, кирпич высох, на нем вылезла соль. В дальнейшем будет покрыт маслом специальным для печей каминов, который придаст эффект мокрого кирпича и насыщенного цвета, и никакой соли видно не будет.